Добрий вечір, Юлія. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні місто відзначило цю дату? І от ми щойно на відео бачили, там якийсь неприємний інцидент відбувся. Чи відомі вам якісь деталі? празднуют годовщину освобождения от вооруженных банд, формирований. День начался очень хорошо с автопробега. Возложили цветы к мемориальной доске погибшим воинам. Также возложили цветы, подчеркнули память погибших воинов. Ездили память к память городеевскому слицару, концару, которые погибли в этот день. После этого продолжился митинг с награждением воинов и волонтеров. Но в эту ночь танк, который находится на центральном проспекте, перекрасили в желто-синий цвет всех флага, но некоторым это не очень понравилось, и мужчина начал перекрашивать его назад в зеленый цвет. Ну, так как он это делал перед глазами воинов и других людей, его попросили перестать это делать, то есть снять, начали оттуда его снимать. що в итогі я краска нарисували герб на його спині. Так от де это такое случилось? А пані Юлія, і розкажіть, будь ласка. Який у нас іде Розкажіть, будь да. ласка, взагалі, чим ось цей день є зараз для міста? От який настрій, а можливо, у людей? Зараз місто, дело Діла... в тому, що два года назад здесь шли бои. До этого тут были власть, под властью бандитов, настоящих бандитов, которые крушили банкоматы, которые устанавливали тут свои порядки. Люди боялись выходить на улицу, э, вообще даже гулять. То есть город вымирал. А сейчас это свобода, сейчас Лещанск, Украина, и он будет всегда украинским. Многие, конечно, ну, есть люди, которые еще как, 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 даже, ну, вот, например, сегодняшний инцидент. То есть есть люди, которые не очень нравится ситуация в городе, в стране, да, но все равно нужно понимать, что есть действия какие-то правительства, может, есть действия городских властей, но Лещанск будет украинским, и страна наша должна быть единой. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, от ми щойно теж показували тут в ефірі сюжет про те, як виглядало місто два роки тому, що було дуже багато руйнувань. От чи вдалося відновити всі, -всі ці там споруди і все, що от було зруйновано? Практически все ну, сооружения были восстановлены, те, которые не сильно пострадали. Допустим, это окна, крыши, некоторые школы будут ремонтироваться сейчас за счет денег, выделенных областным бюджетом. Дом разрушенный многоэтажка, это многострадальный 17-й дом на квартале Восточный, будет полностью снесен, а людям выплатили деньги. Наконец-то вот после двух лет. Нет. Частные дома есть еще разрушенные частично, полностью. Компенсации пока люди не получили. Есть несколько зданий, которые нужно еще восстанавливать. Например, здание военкомата. Оно тоже еще не восстановлено. Ну, основной массив восстановлен жилого фонда. То есть это было сделано еще в 2014 году. Сейчас уже идут капремонты. те, которые просто не хватало денег. Но ну, в этом году, я думаю, мы их завершим. Тобто, в принципі, держава, ну як, достатньо взагалі робить для відновлення міста? Чи щось би вам хотілося б, щоб більше робили? Звісно, мі... місто був розрушений ще до того. Щось втратили ми зв'язок із Лисичанськом. Нагадаю, що ми говорили із депутаткою Лисичанської міської ради Юлією Машутою. Вона розповідала про те, як місто сьогодні відзначало день звільнення Лисичанська від бойовиків.